Людина здатна змінити себе і світ навколо. У цьому переконаний мешканець Челябінська Російської Федерації Олексій Льмухін тривалий час він мав проблеми зі здоров'ям, а змінивши раціон харчування і змусивши тіло активніше рухатися, позбувся недугів. Протягом кількох останніх років Олексій вживає виключно сиру їжу, вивчає філософію і мандрує світом пішки. 9 травня він розпочав фруктозабіг із Москви. Протяжність маршруту складає майже 4 тисячі кілометрів, адже фінішувати Олексій збирається в Абхазії. 11 серпня марафонець побував у Краснограді, познайомився із нашим містом і поспілкувався із представниками районних засобів масової інформації. Доброго часа, друзья! Приветствую вас! Меня зовут Ильмухин Алексей. Я сам с Южного Урала, но вот таким вот путем извилистым маршрутом фруктозабега живая вода оказался у вас в Краснограде. Несу сюда добро, несу сюда мир и несу сюда информацию, которая, собственно говоря, и является основой всей этой идеи. А информация это показать своим примером, своим образом жизни, как каждый человек, ты, вы, ваши родственники, друзья, близкие могут полностью изменить свою жизнь. Нам дали ложное представление о здоровье, и я показываю, как человек может поменять свой тип питания, перейти хотя бы на сыроедение или футарианство, убрать из своей жизни кучу букетов, болезней забыть про врачей, докторов и про анализы, а наслаждаться жизнью радостно, заниматься любимым делом своим. Я проложил свой путь, начиная с Москвы, через Беларусь, Украину, двигаюсь через Крым и затем через Керченский пролив в Абхазию, Сухуми. Это порядка 4000 километров. Все это осуществляется пешком, бегом. Все это делается по принципу от профана, как стать можно профессионалом. То есть не готовясь абсолютно, а лишь поменяв такое вроде бы нам кажущееся или сделавшие те, кто кому это выгодно, вещь, что вроде бы питание не нужно и не важно, но вот поменяв вот это, вот, вы сразу обретаете возможности, которые сейчас показываю я двигаясь через наши славянские страны я провожу благотворительные мероприятия я рассказываю о том что происходит вообще с телом человека когда он изменяет свой организм и за счет как раз питания я Несу э, доброту. Я... Почему он называется ⁇ живая вода ⁇ Потому что в литературе слово ⁇ мертвое ⁇ Пушкин, Толстой говорят о многом хорошем. А через живую воду, через общение, я это поселяю в нашу с вами жизнь. Хочу пожелать вам здоровья, но желать мало. Поэтому я хочу, чтобы вы надели просто взяли, отошли от монитора и стали менять свою жизнь. Двигайтесь, занимайтесь физической культурой, кушайте растительную, сырую, ничем не обработанную пищу и становитесь здоровыми. Пускай ваша жизнь окрасится всеми цветами радуги. Вы, как художник, владеющий пером, сумеете создать свое богатое будущее. Всего вам доброго, будьте здоровы.